привет! Мы сегодня делаем опять видео. Андрей использовал все спички. Нет, еще. Да, 2 осталось, он 3 3 осталось. И мы делаем костер. А я свою ложку подожгла. 5. И что мы будем тушить? Мы не знаем. Ну, мы нашли это, оно немножко мокрое. Бля, котя, Делается так. выкинь. Бля, Выкинь. Тушим. Не надо. Давай, Ваня. Ладно. Я спичный коробок. Чтобы тетя хорошо горит. И все. Еще эту. И нет, это бумага. И вот это. Блять! Оно будет вызывать град. Она горит. И мы сейчас потушим. Нет, не буду. Это было самое наше. Короткое видео. Или нет? Вадик, не туши. Там вообще нихуя нет. И все. Мы тушим. Мой коробок Давай. горит. Принесите бумагу быстро. А то я потушу. Бумага там. Давай на счет потушится. Она мокрая. Бля, там это не бумага. Я не вижу. Вот немножко. Давай. Использовал спичку подожгла. Не мочкайтесь. О май гад. Лапас. Лавандос. И мы делаем костер. Мои глаза. Тихо. Сука. Она подошла. Видишь, у меня на глазах сразу. Из огня. У меня то же самое У было. меня вообще не было. И коробок очень долго горит. Мы потушим немножко. Коробок очень сильно горит. Там мужчина идет. Туши? Да. Что тут? Нет, туши, блин, Вадик. Но рвется. Сука, мои зубы. Всем до свидания.